Мы всю ночь кричали петухи, и шеями мотали, как будто новые стихи, закрыв глаза, читали. И было что-то в крике том, от едкой той кручины, когда, что, согнувшись, входят в дом, стыдясь себя мужчины. И был тот крик далек-далек, и падал так же мимо, папа, я тоже хочу. Как гладят, глядя в потолок, пой со мной. Глядя в потолок, чужих и нелюбимых, когда ласкать уже не в мочь, это я так себя тушу, и отказаться трудно, и потому всю ночь не наступало утра. Теперь посмотрим. Может, я